Всем привет! На связи ветеринарный врач АВЗ. И в этом видео мы поговорим о регуляции половой активности у котов. Что делать, если кот просит кошку? Мироша, кошку хочешь? Половое созревание котов сопровождается поведенческими изменениями, которые могут доставлять неудобства владельцам. Кот начинает проявлять повышенную активность, агрессию, может мяукать громче и чаще, пытаться убежать из дома, а также метить территорию мочой с резким запахом. Эти действия – проявление инстинкта размножения. Чтобы предотвратить нежелательное поведение и мечение территории, я рекомендую в первую очередь кастрацию. Ну а если вы решительно против или временно откладываете этот вопрос, следует применять проверенные методы контроля половой активности. Один из проверенных вариантов – использование препаратов, подавляющих половое влечение. Например, препарата Авастоп-К. Он помогает снизить половую возбудимость у кота, уменьшая агрессию, чрезмерное мяуканье, стремление к побегу и, что важно, мечение территории. Перед использованием убедитесь, что противопоказаний к применению препарата нет. Здоровья вам и вашим питомцам!